Происходит? Вам там даже слышно, да, за кулисами? Нормально? Все хорошо? Хорошо. Балдеж. Конечно, можно. Я же вот тут стою. Пожалуйста, миледи. Оп. Пожалуйста. Класс, прикинь, Катя, еще остались. В общем, мы с Катей пришли почитать стихов сегодня к вам сюда. Категорически отказываемся принимать деньги сегодня. И такое настроение. Но можно покупать книжки, если вы захотите. Вот. А деньги, если вы хотите просто какие-то мелкие деньги дать нам, возьмите эту купюру и отпустите. И пусть она летит по ветру. Потому что деньги на ветер — это лучшее, что можно с ними делать, правда? Я серьезно говорю, попробуйте это сделать. Представьте, как вы кого-то обрадуете, когда он найдет эти деньги. Это же кайф. Как по-другому можно вообще в этой жизни себя почувствовать богатым, если не так? Все в этой жизни просто. Но не просто так. Критерием для роста всегда есть простота. Чем проще мы и легче, тем выше и полет. Не просто так те встречи поток нам часто шлет. Не просто так нас тянет к простым, открытым людям. Закрывшись крепостями, мы счастливы не будем. Все в этом мире пазлы одной большой картины. Хоть каждый пазл разный, все вместе мы едины. В единстве красота, в песчиночках и звездах. Все здесь не просто так, пускай и очень просто. Спасибо огромное. Блин, ребята, небо с такой скоростью движется, просто обалдеть. Ну, в смысле, не небо, а облака. Да, интересно. Небо — это всегда одно, вроде как. Ну, по крайней мере, днем. Смотришь, вроде и не меняется даже. Это ночью можно обнаружить, что мы разные. А вот облака разные всегда на небе. Как погода, да? Вот это вот внутреннее. Точно так же. И нормально, когда осенью у тебя осень внутри. Это нормально. Все хорошо. У всех такое происходит. Хочу вам прочитать сказку. У меня настроение такое. Последняя сказка, которая написалась, называется «Стул». Но эти сказки, вот, которые я читаю, они в целом... Знаете, есть обычно сказки на ночь для деток, чтобы детки уснули. А у нас сказки для взрослых на день, чтобы не уснули, а проснулись. И эта сказка называется «Стул». Стул непростого завода и изделия был равен дизайном проекту растений, а от вида его табуретки сидели. Мечтал, чтобы чаще на нем здесь сидели. С самого детства этим загружен. Все стулья как стулья. Чем же он хуже? Но хоть и прекрасен был его внешний порядок вещей в мироздании прежний. И вдруг осенило. Все же так просто. Дело, наверное, именно в росте. Как только немного прибавлю в размере, тут же заметным и стану. Проверим. Вытянул ножки свои напролом, но вместо стула он стал столом. Явно сидеть на нем мало кто будет. Взмолился герой наш о истинном чуде. Вселенная! Знаю, что много прошу, но быть бесполезным не выношу. Сделай же так, чтоб сидели на мне каждый день много раз, будто на пне. Вселенная рада всегда дать ответ, даже столу, несущему бред. Яркая вспышка, божественный свет, стоит наш герой, а вокруг туалет. Голос с небес. Рад ты сейчас, полезнейший стул, господин. Унитаз. Стул ужаснулся, издал дикий стон. Тут же проснулся. Это был сон. Он все еще здесь, и на нем не сидят. Но мысли былые не тяготят. Этот кошмар, не нанесший урон, дал осознание ему обертон. Как же приятно принять
то, что он всегда был и есть трон. Чувствуешь? Ну что вам сказать? Мироздание говорит с каждым на понятном ему языке. Сколько хочешь. Единожды, дважды, 100 раз повторит налегке. И знаки могут быть в чем угодно. Но поверь, всегда на виду. Может, фразы какой беззаботной к сердцевине тебя приведут. Ответ придет неожиданно, используя твой диалект. А как же это все так рассчитано? Откуда этот эффект? Дело в том, что ты и есть мир. За пределом всей быстротечности твоя личность лишь дезертир, отделяет себя от вечности. Так что слушай, смотри внимательно. И если хочешь, веди конспект. Символика созидательна, когда чувствуешь диалект. Чувствуешь? Да. Здорово, здорово.